Глубокая душа, ранимая, за свет и чистоту гонимая, для большинства зевак незримая, а для детей она любимая. Глубокая душа, широкая, как правило, всегда одинокая, в решениях своих жестокая, а по весне краснощекая. Глубокая душа очень ценная, за это в неволе и пленная, для дамы с косою нетленная. Глубокая душа, как вселенная.